Гараж 28, автоклуб Ретро-Че, конь. Итак, какие у нас новости по москвичонку? Сейчас сняли печку. Моторчик будем ревизировать. Подвисает щетка, слабенькие обороты. Радиатор не протекает. Ну как, ртом, грубо говоря, продувал. Вроде нормально. Корпус радиатора здесь вот все сгнило, но решили, что вроде так и оставим. Сейчас покажу, что мы тут имеем. Так, вроде все влезает в кадр. Блин, берешь и он сыплется. Так, вентилятор. Вентилятор. Сейчас подам плюс-минус. О, прирабатывается даже. Так, перейдем на более мощный источник питания с амперметром. Да, приработался. 2 ампера. Но все равно нужно перебирать. Центровать. И неплохо бы... Понятно. Неплохо бы крыльчатку заменить. Она вообще никакой производительностью не обладает. То есть она создает какие-то завихрения, но даже вот так она ничего не дует вообще. Корпус печки. Здесь у нас жалюзи или дует на стекло, или дует в ноги. Проверяем, как работает. Тут все смазано уже. Сейчас открыты боковые каналы, то есть дует в ноги. Сейчас открыты патрубки, то есть дует на стекло. То есть работа, принцип работы вообще наипростейший. Ну и в принципе мы его оставим, этот корпус, немножко обдерем, немножко покрасим, наверное. А может и не будем красить, смысла вроде нету. Полагаю, больше в ближайшее время такой влаги, столько воды и плесени машина не должна получать, как за прошедшие 37-38 лет. Шпильки здесь вот так вот криво и стоят, как мне сказали. То есть как крепится печка. Помимо того, что здесь идут патрубки, там воздухораздатки на 2 крестовых болтах, шурупах каждая. Тут хомуты, там хомуты. Сверху резинка, которая к воздушному забралу создает канал. Вот на это трубное, так скажем, крепление. То есть вот здесь резинка стоит. А здесь ответная часть от воздухозаборника, который перед лобовым стеклом. И 4 шпильки, которым доступ очень ограничен из моторного отсека. Так, переходим в салон. Так, вот они, воздухораздатка. Это у нас левая получается. Вот здесь отверстие под шурупики. Это у нас правая получается. Тоже 2 отверстия. Дворники тоже сняты. Так, дворники у нас держались 2 болта вот здесь. М6 на 11 здесь. Тоже М6 на 11. Потом вот здесь крепление. И вот здесь крепление. Что-то типа железных подушек, которые не дают осям снаружи выпадать внутрь. Типа упоры. Их тоже пришлось снять, чтобы вывернуть оси дворников сюда в салон. Доставались они, я вам скажу, очень-очень сложно. Так, вот воздухозаборник, от которого резинка у нас одевается на вентиляторный отсек. Там вот видно 4 отверстия под печку и 2 больших отверстия по бокам под патрубки печки. Теперь у меня есть полный доступ к проводке. И что обнаружилось, тут 2 синих провода у нас идут. Они полностью проплавились. Местами они кое-где сплавились с другими проводами. То есть придется весь жгут вскрывать, все искать, куда они идут. По схеме толком не понял. В общем, вот такие вот работы идут. Так, это у нас сам механизм дворников. То есть он как-то у нас вот так стоит. Здесь на шплинтах, здесь на шплинтах. Это у нас крепление, это у нас тоже крепление. Здесь то же самое. Все надо будет почистить, все смазать. Напоминаю, здесь у нас привод не электрический, а вот так вот стоит, да. Здесь тросик переключения режимов, а вот здесь у нас флянец для тросика гибкого, который передает вращающий момент с двигателя. То есть здесь нету, как сказал, электродвигателя, здесь у нас механический привод. Тоже все смажем. Там какие-то резиночки можно обновить. Александр сегодня приходил, настраивал клапана и заменил прокладки на маленьких клапанных крышках пробковые. Но крутить, проверять не стали, потому что нету бензина. Такие вот новости. Больше пока рассказывать нечего.
Теперь вернусь к нему где-то через неделю. Такое вот обзорное видео. По сути, никаких ремонтов, просто рассказал, что делалось. Кому видео понравилось или было полезным, ставьте лайки. Подписывайтесь на основной канал, лайв-канал. Вступайте в нашу группу ВКонтакте, Яндекс.Дзен, ТикТок, Рутуб. Также группа ВКонтакте Автоклуба Ретро-Че. Всем спасибо за просмотр. Как всегда, всем всего самого наилучшего и всем пока. И го-го! Даже конь в шоке. Короче, все смазал, щетки нормальные, коллектор почистил, пружинки немножко растянул, чтобы щетки лучше прилегали к коллектору, к ламелькам. Смазочку обновил, старую закоксованную смазку убрал, вообще шикарно работает. Сейчас на другом блоке питания 5 вольт, 6 вольт, да, 6 вольт. Запускается даже 6 вольт. 4 вольта. Даже с 4 запустится. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Больше 14 не дает. Хорошо херачит.